Олег Пахомов. Победа. Вернулся он с войны домой, когда в саду цвела сирень. Ему кричали: «Наш родной!» И улыбался майский день. Сквозь слезы говорила мать: «Сынок, я верила, живой!» Пришлось так долго воевать, присядь и отдохни, родной. Вернулся он с войны домой, 4 года, как 100 лет. Молодой, но весь седой, за нашу жизнь держа ответ. Спасибо деду за победу, за каждый отстоявший дом, за небо чистое, за веру, за то, что мы теперь живем. Была бы наша родина богатой и счастливою, ведь выше счастья родины нет выше ничего. Была бы наша родина богатой и счастливою, ведь выше счастья родины нет в мире ничего.